Корней Чуковский. Тараканище. Ехали медведи на велосипеде, а за ними кот задом наперед, а за ним комарики на воздушном шарике, а за ними раки на хромой собаке, волки на ковыле, львы в автомобиле, зайчики в трамвайчике, жаба на метле. Едут и смеются, пряники жуют. Вдруг из подворотни страшный великан, рыжий и усатый таракан. Таракан, таракан, тараканище. Он рычит и кричит, и усами шевелит. Погодите, не спешите, я вас мигом проглочу. Проглочу, проглочу, не помилую. Звери задрожали, в обморок упали. Волки от испуга скушали друг друга. Бедный крокодил жабу проглотил, а слониха вся дрожа так и села на ежа. Только раки-забияки не боятся бою драки, хоть и пятятся назад, но усами шевелят и кричат великану усатому: «Не кричи и не рычи, мы и сами усачи, можем мы и сами шевелить усами». И назад еще дальше попятились. И сказал гиппопотам, крокодилам и китам: «Кто злодея не боится и с чудовищем сразится, я тому богатырю двух лягушек подарю, еловую шишку пожалую». «Не боимся мы его, великана твоего, мы зубами, мы клыками, мы копытами его». И веселою гурьбой звери кинулись в бой. Но, увидев усача, ай-яй-яй, звери дали стрекача, ай-яй-яй, по лесам, по полям разбежались, тараканьих усов испугались. И вскричал гиппопотам: «Что за стыд, что за срам? Эй, быки и носороги, выходите из берлоги и врага на рога поднимите-ка!» Но быки и носороги отвечают из берлоги: «Мы врага бы на рога бы, только шкура дорога, и рога нынче тоже недешевы». И сидят и дрожат под кусточками, за болотными прячутся кочками. Крокодилы в крапиву забились, и в канаве слоны схоронились. Только и слышно, как зубы стучат, только и видно, как уши дрожат. А лихие обезьяны подхватили чемоданы и скорее со всех ног наутёк. И акула увильнула, только хвостиком махнула, а за нею каракатица так и пятится, так и пятится. Вот и стал таракан победителем, и лесов, и полей повелителем. Покорились звери усатому, чтоб ему провалиться проклятому. А он между ними похаживает, золочёное брюхо поглаживает. «Принесите-ка мне, звери, ваших детушек, я сегодня их за ужином скушаю». Бедные, бедные звери
воют, рыдают, ревут. В каждой берлоге и в каждой пещере злого обжору клянут. Да и какая же мать согласится отдать своего дорогого ребенка, медвежонка, волчонка, слоненка, чтоб несытое чучело бедную крошку замучило. Плачут они, убиваются, с малышами навеки прощаются. Но однажды поутру прискакала кенгуру. Увидала усача, закричала сгоряча. Разве это великан? Ха-ха-ха! Это просто таракан! Ха-ха-ха! Таракан, таракан, таракашечка! Жидконогая козявочка, букашечка! И не стыдно вам? Не обидно вам? Вы зубастые, вы клыкастые, а малявочки поклонились, а козявочки покорились. Испугались бегемоты, зашептали: «Что ты, что ты? Уходи-ка ты отсюда, как бы не было нам худо!» Только вдруг из-за кусточка, из-за синего лесочка, из далеких исполей прилетает воробей. Прыг да прыг, да чик-чирик, чики-рики, чик-чирик. Взял и клюнул таракана, вот и нету великана. По делам великану досталось, и усов от него не осталось. То-то рада вся звериная семья. Прославляют, поздравляют удалого воробья. Ослы ему славу по нотам поют, козлы дорогу бородою метут. Бараны, бараны, стучат барабаны. Сычи, трубачи трубят, грачи, скаланчи кричат, летучие мыши на крыше платочками машут и пляшут. А слониха-щеголиха так отплясывает лихо, что румяная луна в небе задрожала и на бедного слона кубарем упала. Вот была потом забота за луной нырять у болота и гвоздями к небесам приколачивать.